Уповали призывать Его, как Писание Господь. Преследовал Господь веру Хания. Это язычество. Сила где беснуется, просила Бога. Господь не отвечал свою силу, испытывал веру ему. А Господь просить стали, Господи, отпусти. Я голубеет смертна. Ответил апостол. Есть можно толцам погибшим до Израиля. А что на Хания? Язычник. Она когда сама пришла, поклонись ему в глаголе. Господи, помоги мне. Господь сугубил испытание веры. Не добро взять человек, детей повещит зло. Так Господи съедят, да не станешь, как ты распадешься. Пожена верю, вера твоя. Господи, кончим испытание веры. Будете похожи, и жить ребята.